Юрий Бернацкий, старичок-лесовичок. Нынче сказочный мир потускнел и паник. У Каморья попала мне милость, но закрою глаза и представлю на миг весь дубовой корой позарос лесовик. На макушке гнездо приютилось. Вьется плющ в бороде, мхом покрыта спина, а в угодье его загляни-ка, поспевает уже и вкусна, и красна, манит в лес и зовет земляника. Всласть наевшись, измазавшись аж до бровей, марширую по просеке браво, черных бусинок россыпь мерцает в траве, глазки строит черника лукаво.